Я сердечно приветствую вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Вы знаете, Бог каждому сердцу находит свой ключ. Вот как у нас разные замки, да, и мы к каждому замку имеем разный ключ. Там может какой-то миллиметр, что-то там чуть-чуть по-другому. И мы находим вот попали мы в этот замок и можем его открыть. Также и Господь каждому сердцу имеет свой ключ. Знаете, Лидия говорилось, что она слушала Павла, она слушала в умилении, слушала Павла, и она обратилась к Богу. Ей не надо было что-то такое сверхъестественное, там что-то такое, да. Есть люди, они услышали Слово Божие, и они обратились к Богу, и Господь их родил свыше, и они дети Божьи. Есть люди, которым Господь посылает, как говорится, землетрясение. Вот как, например, Павел и Сила, они были в тюрьме, и произошло сильное землетрясение, и у них узы открылись, и двери открылись, все. Да, и там стражник сидел, и он хотел себя убить. То есть он понял, что если все открыто, они могли бы уйти. Но он отвечает за то, чтобы они были в тюрьме, да. И он, берет меч и хочет себя убить. И в этот момент Павел говорит: не делай себе ничего, не делай себе, не убивай себя, мы здесь, да. И как мы потом знаем, что этот стражник, он познал Господа и вся его семья. Поэтому Бог стучит каждому по-разному. И мы не можем сказать, что если я вот так через это слово покаялась, то значит и другой через это слово покается. И он будет точно так же жить или точно так же поступать. Да? Поэтому наше дело не судить людей. Не судить, но мы должны говорить, чтобы это было по Библии. Всегда, знаете, я еще раз повторюсь, что у Бога нет баптистов, у Бога нет пятидесятников, у Бога нет православных и так далее. У Бога есть дети Божьи. И каждого человека, как говорится, каждого Бог видит по-своему. Но, естественно, Он дал нам инструкцию, да, Библию. Мы должны, что мы делаем, мы должны сверять с Библией. А правильно ли то, как мы поступаем, а правильно ли мы делаем, по Библии ли мы делаем. Стучит наш Бог по-разному, друзья. Он хочет всех спасти здесь, и тебя. Порой, как дуновение ветра он проходит, порой через бурю в жизни он проводит. Одни, как Лидия услышала она Петра, и Бог открыл тогда глаза, и свыше была рождена. А стражник Павла охранял. О Боге, может, и слыхал, но тут земля вся затряслась, и дверь тюрьмы открылась. И узы пали Павла тоже. И испугался стражник. Боже! Хотел покончить он с собой, но слышит голос: ты постой, не делай ты себе плохого, у нас отверзлись все оковы, но сила я еще мы здесь. И понял стражник: время есть. И спросит их: как мне спастись? Веруй в Христа, спасешься ты. Тогда и дом твой же спасется. Спасению все здесь обернется. Позже крестит его родных, так Бог спасал детей своих. Так и сегодня Он спасает, кому Он друга посылает, кому то видео мое. И так стучится здесь Он все. Нет, Бог ничто не повторяет, и двоих также не спасает. Он каждому найдет ключи, мой друг, но ты Христа ищи. Кто ищет, тот всегда найдет, и Бог ту душу не пройдет. Ищите Бога лишь пока на милость всем дана. Будьте благословенны.